Дорогие друзья, я вас приветствую. Вы на канале Твой мир. С вами Наталья. Дорогие мои, я вас благодарю за все то, что вы желаете мне, что посылаете мне. И желаю вам в 1000 раз больше всего того, чего желаете вы мне. Будьте все счастливы. Дорогие друзья, давайте сегодня посмотрим с вами таро-прогноз, таро-расклад для знака зодиака Овен на предстоящую неделю с 30 января по 5 февраля. Овны, дорогие, настройтесь, а мы начинаем. Так, общие характеристики недели для Овна на этой неделе. Вы знаете, Овны, общая характеристика у вас такова, что вы будете закрыты от себя, вы будете закрыты даже не от себя, понимаете, вы будете настолько в себе, что вам не захочется ни с кем не разговаривать, не обсуждать, не тем более какие-то мероприятия проводить. То есть для вас энергия недели такая немножко даже депрессивная какая-то. Давайте посмотрим понедельник для вас. Понедельник у вас какая-то остановка, какая-то стагнация, непонятно вообще куда двигаться, непонятно где что взять, кому что отдать, какие-то искушения, какие-то, возможно, долги здесь у вас, и вы вспоминаете какое-то недавнее прошлое, в котором вам все-таки было хорошо, и что-то у вас вот как-то не ладится на этой неделе. Давайте посмотрим вторник для вас. Вторник для вас проходит под моментом ожидания. Вы ждете какого-то результата от королевы кубков, то есть от дамы чувственной, от дамы эмоциональной, которая, знаете, как бы в своем деле она виртуоз, и здесь, возможно, какие-то любовные отношения завязаны, да, и здесь вы ждете какого-то решения, какого-то вопроса. Давайте посмотрим, что для вас готовит среда. Среда для вас готовит королева пентаклей. Что здесь в этой карте? В этой карте какая-то подвешенная ситуация, которая долго не решалась. Она, вы знаете, немножко какой-то контур обретет, еще не совсем будет решение, как будто эта дама вам поможет справиться с чувствами вот из прошлого. Понимаете? Но она вам не совсем поможет, а только вот даст какие-то наметки в момент того, куда, может быть, надо посмотреть или что надо сделать. Вот какой-то такой вот момент. Давайте посмотрим четверг для вас. А четверг для вас знаменуется каким-то кругом общения. Здесь, вы знаете, как будто вы все-таки будете в каком-то либо закрытом клубе, либо в какой-то закрытой вечеринке, либо это может быть просто семья, но здесь такой момент, что все по справедливости, да, то есть здесь какой-то такой момент, что вы где-то кто-то даже, может быть, залипнет на объект или какое-то разочарование получит, но здесь вы получаете по заслугам, да, и здесь как-то у вас такой момент, как будто вот в этом кругу общения вашего, которое будет в четверг, вы все-таки будете планировать какой-то свой дальнейший путь. Давайте посмотрим, что вам готовит пятница. А пятница вам как раз готовит изобилие, гармонию, любовь. И здесь, знаете, вот как будто вопрос какой-то решится, да, возможно, тот, который висел там, вот наметки, на который был, да, но здесь как будто это все решится через некую даже конфликтную ситуацию. Здесь только единственное, что в конфликте будьте, Овны, осторожны, не нанесите, скажем так, какой-то словесный вред, потому что человек может обидеться, хотя у вас и выходит пятница гармонией, да, гармонией и любовью, но это может быть недолговременная карта, поэтому обратите на это внимание. Суббота для вас знаменуется вообще прекрасно, вы здесь довольны тем, что есть, вы довольны, как решился ваш вопрос, для кого-то это даже какой-то такой страстный день, новое какое-то начинание, здесь как-то и пара, знаете, вот как будто вы конфликт закроете, который вот эмоциональный был, и все-таки договоритесь, в каком направлении вам двигаться дальше. Воскресенье для вас. А для вас воскресенье проходит под картой баланса. Здесь надо соблюдать, очень соблюдать осторожность с императрицей. Здесь человек такой, знаете, я всегда хочу сказать, что императрица — это
такой архетип, у которого все ключи от счастья. Вот смотрите, кто для вас такой человек. Если это ваша пара, да, ваша партнерша или ваш партнер, человек, с которым вот, ну, у вас все складывается и все получается, здесь в отношениях с ним держите баланс, да, здесь следите за речью, следите за действиями, дабы и не впасть в какие-то крайности. И здесь для вас еще подсказка, что вы можете для себя подчеркнуть какие-то знания вот именно от этого человека. На совет вам, Овны. А на совет вам все-таки не закрывать свою чувствительность, не обижаться, да, не прятать свою вот эту ранимость за маской какого-то такого холодного, недоступного. То есть для вас, вот, ну, потому что если вы будете так себя вести, у вас эта ситуация не решится, а все равно будет происходить цикл за циклом, какая-то цикличность, и решение вопроса как такового не будет. Поэтому в совете для вас, конечно, выбирайте модель поведения, которая более благоприятна для будущего исхода. Так, давайте посмотрим, что же у вас все-таки в личных отношениях. А то мы как-то так наговорили, тут кучу всего. Личные отношения для Овна. Да, вот здесь у вас все-таки неразбериха в личных отношениях, и эта неделя, она для вас как будто вам пронзает сердце, как будто вы вот чего-то очень долго ждете и не знаете вообще, даже не то, что ждете, а как будто вы знаете, даже требуете в какой-то момент решения какого-то вопроса, а здесь либо ваша вторая половина никак не двигается, да, вот не дает никаких ни да, ни нет, как говорится, ответов, да, не решает никакие вопросы, и вы очень сильно эмоционируете в эту сторону, и вы злы, и вы здесь недовольны, и здесь даже какое-то, знаете, агрессия какая-то появляется в эту сторону. Но здесь мы видим, что в конце недели все-таки вы договоритесь. Давайте посмотрим, что для вас работа несет. А на работе у вас идет такой момент, сейчас скажу. А вы знаете, на работе какой-то вопрос решается, как будто о вашем повышении каком-то, но вы еще не знаете об этом решении, то есть оно от вас пока скрыто. И здесь как будто вы будете очень довольны этим. Вот такой момент на работе для вас проходит. Давайте посмотрим, что вас порадует на этой неделе. А вас все-таки порадует то, что ваше желание ваше исполнится, мечта ваша исполнится. Вот эта монотонность, которая длилась не один день, там, да, возможно, неделю даже. Вот здесь это все-таки выйдет из-под контроля. Не из-под контроля, а выйдет из круга вот этого монотонности. Для вас откроется потрясающая возможность, прям вот, как знаете, как манна небесная, сделать свой выбор. И здесь, смотрите, я всегда предупреждаю, когда выпадает туз пентаклей, а еще из карты звезда, да, исполнение ваших желаний. Здесь, смотрите, те семена, которые вы будете садить на этой неделе касательно ваших отношений или рабочих моментов, здесь очень внимательно к этому отнеситесь, потому что это перспективы на будущее, это закладка фундамента на будущее. То есть, что вы хотите получить в будущем, то сегодня, пожалуйста, положите в корзиночку. Давайте посмотрим финансы для вас, дорогие Овны. Финансы для вас на предстоящую неделю. Смотрите, у многих будет нехватка финансов, для многих будет искушение куда-то вот просто слить свои деньги. Не то, что даже потратить, а понимаете, вот в огромном объеме куда-то захочется ваши денежки слить. Вот, пожалуйста, здесь смотрите, потому что вы, конечно, можете в эту ввязаться, скажем так, авантюру и получить свой выигрыш, да, там карт-бланш, я не знаю, как это называется, но здесь так велика вероятность ссоры с вашим близким человеком по этому вопросу. Так, давайте посмотрим, что вас может неприятно удивить. Неприятно удивить.
А неприятно вас может удивить тот момент, что в разговоре с вашим партнером, да, партнершей, не знаю, кто здесь смотрит расклад, в разговоре с партнером, давайте так, вам человек может сказать, что он уже устал и выбирает какое-то новое начало. И вот здесь вас, конечно, это очень сильно не обрадует, скажем так. На что вам нужно обратить внимание, дорогие мои? На что вам нужно обратить внимание на предстоящей неделе? А вот здесь внимание вам как раз-таки надо обратить на ваше партнерство. Здесь вот как ни крутите, у вас Овны идет личные проработки, да, личный какой-то конфликт в партнерстве. И здесь внимание вам надо обратить на это. Вам надо обратить внимание на то, что, во-первых, на советы, как сказать, советы со стороны не всегда есть хорошо. Это первое. А второе, что вы здесь как будто не созрели для какого-то решения, да, как будто вы не можете выйти на какой-то новый уровень. Возможно, из-за этого стычки, потому что здесь вот вы сидите в своем этом болотце, да, а двигаться дальше не хотите. Вы как будто бы и планы строите на будущее, но при всем том вот вас устраивает эта зона комфорта, которая есть. Здесь у вас недостаток знаний, то есть вы понимаете, что вам надо для того, чтобы двигаться дальше, вам нужно еще поучиться. И здесь вам, понимаете, вот такая рекомендация, что если вы со своими друзьями говорите о своей личной жизни, просто вот вы делаете это зазря, потому что здесь не каждый ваш друг, кто рядом с вами находится. И вам на это нужно обратить внимание, потому что вот смотрите, во-первых, вы поймете какую-то информацию, которая вот просочится из коммуникации вас с вашим товарищем, да, другом, подругой, не знаю, кто там у вас есть, вот тот человек, с которым вы говорили, он где-то проговорится, вы об этом узнаете. И вот здесь вот таких друзей не то, что как бы там отсеивать, вы, конечно, можете общаться и далее, но здесь вот обратите внимание на то, что не каждый друг, кто себя другом называет. Потому что вот здесь даже, смотрите, Солнце, оно и Солнце, и Луна. То есть человек имеет два лица, понимаете, он такой двуличный в какой-то степени. И вам на это, Овны, надо обратить внимание. Вот такой расклад у меня получился для вас на предстоящую неделю. Дорогие мои, пишите, пожалуйста, комментарии, ставьте лайки. Если не подписаны на канал, обязательно подписывайтесь. А я вам желаю всего светлого, доброго, прекрасного, позитивного. Я желаю вам решения всех ваших нависших каких-то нерешенных вопросов, чтобы разрешилось все самым благополучным образом. Пожалуйста, берегите себя, берегите своих близких. До новых видео. Ваша Наталья.